Технології розумних будинків, які ще донедавна здавались забаганками, стають доступними. Будівельники кажуть, що почати збирати колекцію розумних пристроїв для дому можна з бюджету у 8 євро, а встановлювати як у новобудові, так і у давно обжитій квартирі. Умний дом може вам предоставити управління. комфортом в вашей жизни. Например, мы, возвращаясь домой, нажимаем только всего лишь одну кнопку «Я еду домой». И в это время, если это, например, зима, включается отопление за полчаса до вашего приезда, включается подогрев воды, включается подогрев пола, включается еще какая-то техника. И когда вы уже просто заходите в дом, открываете дверь, включается свет, Возможно включается какая-то легкая фоновая музыка. Если есть желание возможности, то еще включается какая-то техника бытовая. Там, варится кофе. Наичастиша разумная электроника появляется у будинках тоди, когда господари задумываются про экономию и комфорт. Экономить на 50 процентов и на 30 мы экономим энергоресурсы, в частности, ээ... отопление. Чтобы керувати всей системой, на телефон или планшет достаточно установить программу. Мы имеем возможность управлять либо с панели, которая у вас стоит при входе. Ээ... Мы можем управлять освещением, включать, выключать свет в определенных зонах, либо уходя, просто нажимаем одну кнопку и выключаем освещение во всем доме. Также мы можем управлять умным домом с вашего смартфона. Бесплатно с Play Market закачивается специальное приложение, подключается к интернету и просто нажатием одной кнопки вы заходите в этот сервис. И также мы можем легко позволить себе менять какие-то сценарии в доме. Закрывать жалюзи ролеты, Включать свет, включать теплый пол, ну то, что нам необходимо. На первых этапах можно сэкономить, как бы поставить себе самые важные датчики, какие какую-то важную камеру на приход, уход, там допустим домофон с камерой наблюдения, датчик задымления, подтопления воды. Ну, можно поставить еще дополнительные включатели-выключатели, а потом докупать, докупать разные детали, разные какие-то функциональные гаджеты к нему. Если ремонт уже есть, а господари только задумалась про домашнюю роботизацию, втить это, тоже несложно. И уже когда люди живут уже несколько лет, можно спокойно смонтировать эти все поставить датчики, даже те э, цифровые включатели-выключатели, которые синхронизируются с базой умного дома и с твоим же гаджетом, телефоном, там, планшетом, чем угодно. Вот. Также ты можешь поставить камеры видеонаблюдения, которые Работаю Wi-Fi. провод маленький, його можна заложити навіть самый багет элементарный елементарний же под плинтус. Особливістю розумних будинків в останні роки стала їхня доступність. Це раніше мінімальна сума починалася від кількох тисяч доларів з приходом на ринок нових виробників. Усе змінилось в будь якій точці світу, країни, Поїхав на відпочинок, Ти можеш завжди зайти к себе. умный дом через приложение посмотреть кто посещал приходил к тебе под, под двери там стучался или как у тебя там ведет какие-то отдельные комнаты в температурный режим не замерзли ли у меня батарея там при минус 20 градусов когда я отдыхая на Мальдивах там, или где-то в Шри-Ланке. Я всегда контролирую свой дом. Попри всю технологичность, господарі не залишаться с системой сам на сам, когда появится потреба что-то у ней изменить. Это клопит службы поддержки. Всегда есть инженер, который вас ведет, который вас поддерживает. Ну, он заключается, конечно же, контракт. И он, этот человек, инженер, Программирует, переписывает э, сценарии, возможно, которые вы хотите переделать, э, поддерживает э, техническую поддержку вашего оборудования.